Это программа «Донбасс. Реалии. Радио Свобода». В студии Алексей Мацука. Приветствую вас. Верховная Рада Украины приняла закон, предусматривающий отказ страны от внеблокового статуса и возобновление курса на вступление в НАТО. Как сообщил источник в Североатлантическом Альянсе, слово которого цитируют все ведущие СМИ, двери в организацию для Украины остаются открытыми. При этом страна может стать членом НАТО, если попросит об этом, выполнит все нормы и будет придерживаться необходимых принципов. Генеральный секретарь НАТО Сразу же после решения Рады заявил, что Украину до вступления в Альянс ждет большая работа. В России же считают, что отказ Украины от внеблокового статуса усугубляет ситуацию в нашей стране. Об этом заявил замминистра обороны Российской Федерации Анатолий Антонов. Его стата к такому контрпродуктивному решению Киев подтолкнули натовские страны, пытаясь превратить Украину в передовой рубеж противостояния с Россией, сказал Антонов журналистам. Думаю, что законопроект, который, как я понимаю, проголосован в Верховной Раде, является абсолютно контрпродуктивным, создает иллюзию, что этим законопроектом, стремлением отказаться от неблокового статуса и устремлением в НАТО, о чем прямо говорят украинские политики, можно урегулировать глубокий кризис украинского государства. Вместо этого необходимо перестать, наконец, нагнетать конфронтацию и начать... Открытый, всеобъемлющий, всеохватывающий диалог, в том числе с той частью собственного народа, которая отвергла государственный вооруженный переворот антиконституционный и отказалась принимать диктат из Киева. В свою очередь, президент Украины Петр Порошенко заявил, что наша страна пока не будет добиваться членства в НАТО. Несмотря на это, премьер-министр России Дмитрий Медведев успел назвать Украину потенциальным военным противником. Следующим шагом после отмены внеблокового статуса в Киеве намерены провести необходимые реформы в сфере безопасности, политики, экономики и юстиции и затем организовать референдум о вступлении в Альянс. Что принесет Киеву и Донбассу отказ от внеблокового статуса и какие перспективы членства Украины в НАТО, об этом в сегодняшнем выпуске «Донбасс Реалии». Союз НАТО всегда, и особенно с начала дестабилизации и военного вторжения России в Украину, систематически заявляет, что присоединение Украины к любому из блоков или союзов – это дело исключительно украинцев и не должно никем диктоваться извне. К тому же позиция Альянса остается неизменной и в том, что Украина имеет право на присоединение к блоку, когда Киев выразит желание так поступить, выполнит необходимые условия, а вообще двери НАТО остаются открытыми, заявляют там. Это и стало одной из причин отказа Украины от внеблокового статуса. Как объясняет Брюсселе в миссии Украины при НАТО, российская агрессия на украинской территории стала уроком для всего мира и в первую очередь для украинцев. Поэтому такой очевидной и неотложной ныне стала необходимость поиска украинцами надежной международной системы безопасности и обороны, которая могла бы гарантировать неприкосновенность границ и целостность государственной территории. Ніхто не розраховував на те, що так брутально може діяти країна, яка є постійним членом Ради безпеки ООН, яка має право вето і яка повинна нести значну частину відповідальності за глобальну безпеку, так брутально порушує всі норми міжнародного права і всі існуючі домовленості. Отже, це урок, який виніс для себе весь світ і організація Об'єднаних Націй. І ОБСЄ, і НАТО, і Європейський Союз, і безумовно для нас це не тільки теоретичні уроки. Ми заплатили дуже високу ціну за ці уроки. Скільки людей загинуло, скільки змушені залишити свої помешкання, свої будинки? Це людські трагедії. Тобто агресія пройшла через долю людей. Поэтому, как считает дипломат, ценность организации и гарантии безопасности и защиты, которые может Украине предоставить НАТО, настолько высока. И ценность НАТО для Украины, как особливого партнера, как Тієї організації, яка на сьогодні може продемонструвати не тільки солідарність, але зробити більше, щоб допомогти Україні реформувати збройні сили, наблизитись до стандартів НАТО, зробити наші збройні сили взаємосумісними з НАТО, і тим самим наблизити Україну в цілому до майбутнього членства в організації. В то же время в экспертных кругах Западной Европы взгляды на будущее членства Украины в Североатлантическом альянсе довольно разные. Некоторые аналитики обращают внимание на то, что Союз НАТО уже стал довольно обширной организацией, в частности за счет недавних расширений на страны бывшего Варшавского договора. Иные уверены, что существуют причины сегодня вообще не ставить вопрос вступления Украины в альянс. Вообще, нынешняя цель НАТО состоит во всевозможном усилении партнерства с Украиной, помощи для выхода из кризиса. Но вопрос ее вступления в блок не поддерживают ряд стран союзниц, в частности Франция, Италия или Германия. Они считают, что это может быть расценено Москвой как провокация и увеличило бы риск прямого военного конфликта Запада с Россией. Поэтому мне представляется возможной разного рода помощь. Альянса Украине, включая материальную поддержку и инструктаж, но без присоединения, по крайней мере в средней перспективе. Поэтому даже модернизированная украинская армия и реформированная страна, если это случится в ближайшем будущем, еще не будут гарантией членства украинцев в Североатлантическом альянсе. В Брюсселе также считают, что о реальном присоединении Украины к НАТО можно будет говорить только тогда, когда наступит потепление в отношениях стран Запада с Россией. А для этого, считают местные эксперты, необходима демократизация общества и возвращение официальной Москвы к уважению международных норм. Как считают высокопоставленные представители НАТО, вопрос возможного членства Украины в блоке зависит от того, как и когда украинцы будут отвечать всем критериям для присоединения к Союзу. В то же время, если вопрос членства для Украины далекая перспектива, то уже ныне страны союзницы НАТО надеются наполнить достаточными средствами так называемые трастовые фонды, направленные для модернизации украинских вооруженных сил и опеки над ранеными бойцами. Однако, как считает большинство опрошенных брюссельских экспертов по вопросам безопасности и обороны, адаптация украинской армии к стандартам НАТО должна проводиться уже сегодня. Виталий Еремица из Брюсселя для Донбасс Реалии. Однозначно, что отказ Украины от внеблокового статуса означает сближение нашей страны с альянсом НАТО. Но будет ли это обозначать, что Украина станет членом НАТО? Этот вопрос я задал представителю Украинского министерства иностранных дел. Я не думаю, що нам сьогодні треба називати дати. Найголовніше це не дата подачі якоїсь заявки або не дата референдуму, а досягнення певних критеріїв. Бо дивіться, коли наша армія буде взаємосумісна, коли наша армія буде сильна, коли наша армія зможе захищати себе і робити внесок в захист інших держав, тоді наступає той момент, коли ми зможемо ставити питання про приєднання до НАТО. Тоді. Це рішення воно ж буде схвалюватися також в Брюсселі і кожною конкретною державою членом. І вони побачать дійсно Україна реформувалася, Україна демократична держава, Україна з міцною армією, яка взаємосумісна з нашими збройними силами. Україна може приєднатися до нашого кола. Україна здатна приєднатися до нашого кола. І саме цей меседж буде підтриманий також. Я сподіваюся, і громадянами. Членство в НАТО многими экспертами рассматривается как необходимый шаг в так называемой европеизации Украины. Мол, без НАТО нет европейского будущего у страны. Даже в пояснительной записке к законопроекту, который внес президент Порошенко и был на днях утвержден депутатами, Киев определяет для себя приоритетом интеграцию в европейское политическое, экономическое, правовое пространство с целью приобретения членства в Европейском Союзе и интеграцию в евроатлантическое пространство. Депутаты парламента называют это голосование историческим и считают его началом движения Киева к полноправному членству в НАТО. Но не все. Например, депутат оппозиционного блока Александр Вилкул заявил, что отмена внеблокового статуса приведет к эскалации напряжения в обществе. Также мы пообщались с другим депутатом-оппозиционером Нестором Шуфричем. Сегодня, если мы хотим отмолвиться от соответствующего статуса, корректно было бы внести изменения. До конституції і відмовитись від того, що основним документом, на підставі якої, на підставі якого було прийнято акт про незалежність конституції країни, є декларація про суверенітет нашої країни. Тоді ми маємо багато від чого відмовитися. Це по-перше, якщо говорити юридично. А по-друге, зараз не час створювати додаткову напругу в стосунках із Росією, з якою нас і так над Напружені Що думають українці о желанні власті двігатися в сторону НАТО, узнавали журналісти Радіо Свобода. Суація зараз в світі того агресора ну неможливо, там така маленька країна, як Україна, сама просто і дуже складно відбити. Я це знаю, якби не з розказів. І тому потрібно об'єднатися. Я вважаю що якби. Я не я не армії, не сторонник війни, але світ повинен бути згуртований і бути на одній волні, якщо яка небезпека разом, просто це все долати. От і тому я вважаю, що Україна повинна бути в НАТО, ми повинні бути разом. Ну я вважаю, що Україна повинна вступити в НАТО і повинна це зробити обов'язково, особливо в наш час, який ми зараз всі переживаємо. Це фактично час війни. Так сталося, що Україна знаходиться на е, такому зламі геополітичному, так ми завжди були. Е, Таким рубежем між таким сходом і заходом, і зараз ця ситуація насправді повторюється. І тому я вважаю, що коли ми будемо в об'єднаній такій організації, якою є НАТО, де приймаються спільні рішення, де є колективна безпека, це зупинить нашу війну. Насправді ми будемо в безпеці на багато багато років, і наші діти вже не будуть знати, що таке війна і що таке небезпека. Ну, Взагалі-то Україна, як показала практика, сьогоднішня самостійно не може протистояти ворогам, особливо стратегічним ворогам, які є Росія. Вот. І тому, звичайно, нам потрібна якась організація колективної безпеки, де би могли інші країни допомогти. Плюс до того, ще, що і ми, якби, Ну, так, так би мовити, населення у нас менше, економіка менш потужна, але ще й, і готовність нашого керівного складу, війська, і СБУ і так далі, вони просто сьогодні професійно і е, ментально не готові взагалі протистояти будь-якому ворогу, в тому числі. Тому якась форма колективної безпеки нам потрібна. Е, сказати чітко, чи це може бути НАТО чи ні, ну, на, на сьогоднішній день я не маю достатньо інформації, щоб сказати, визначитися чітко, чи, да, чи ні. Але певна співпраця з такою е, організацією, як е, НАТО, которая э, может, в принципе, дать за полных умов нам поддержку, конечно, какая-то необходимая. Вступать или нет, ну, мне сейчас тяжело сказать. Жили до этого без нормально. А сейчас что? Лучше станет. Мне кажется, нет. В батька, легче быть, во-первых. Во-вторых, ну как вам сказать, сейчас мир такой, что маленькие государства должны как-то защищать. И это нам поможет. Ну, понимаете, все поможет от нас, самое от нас все зависит. Решающее за нами. Вот. А поддержка такая, что... Ведь как и дикие что же племена, плечо надо было чувствовать соседа. И, зрештою, они очень много помогают. И НАТО то не только армия, то а и вообще устрой державы. Вот, то, то, все злодейство, и, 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 что мы не видим, нужно будет его ликвидировать как-то. То Э, Ті хабары, відкати откаты и так далее, даже э, НАТО заставить, э, чтобы этого не было. Надо, нужно. Але да. с этой гвардией нам туда, я знаю, будет стыдно идти честным, простым украинцам. Да, про мы просто зипсуем НАТО. НАТО Нет, ни в коем случае. Мы должны быть России, с Россией, с Білорусі, с Казахстаном, с Азербайджаном. Это мы бывший союз СССР. Это наши родные, все братья, все там. И мы даже не с ними, ну никак не с Америкой. Америка нас печенюшком и кормит. И войну сделала нам. Зачем это нам нужно? Зачем это нужно? Сколько можно терпеть? Это гибнуть люди. У меня дочка сидит полгода с Дебальцева. Сколько можно? И внуки. Трое внуков в школу тут ходят. А мы пенсионеры. Никакой помощи от государства нету. Ничего нету. А мы Америка. Америка где? А тут Россия, Казахстан, Белоруссия, вся рядышком. Все, ми 15 республік були. Ми повинні бути єдине целе, щоб сильно, як раніше було, а не так, як зараз. А нам так не вижити. Нам без НАТО не вижити. Це все моє слово. Ну, трошки підготуємося і підемо на. Нам не вижити. Гуртом легше виживати. Так що, казка про віник. Будемо сподіватися, то брат. Родственник выкидывает. Родственник, четвертый, как он называется, ну, не дает жить в Украине. И говорит, что это сами виноваты. Будем сподіватися. Хотя нас там, если примут, то не скоро. Я думаю, что нам уже никуда не надо вступать. Ну, не знаю, надо было совершенствовать свою державу. Вот, и... Может быть, не допускать до некоторых вещей. Вот, не знаю, я не могу понять ни политику Путина, ни, ни НАТО, ни Европу. Мне кажется, что надо быстрее какой-то мир сделать и, и себя развивать. Это должен народ решать. Ну, а вы как считаете? Трудно сейчас определиться. Сейчас очень сложное время, чтобы не было войны с Россией. Россия боится, что когда будет в НАТО. Потому что, чтобы не навредить, надо очень хорошо думать. У меня нет информации полной, чтобы принять решение. Ну, долго можно рассуждать на эту тему. Я думаю, необходим. В любом случае, защита Украине нужна. Я думаю, что трудновато украинцам надо идти. Но не рядовым украинцам, а другим. Потому что пойти туда надо законы исполнять, которые у нас не исполняются. Ну, не знаю, может быть, чтобы немножечко хоть продисциплинировать. І думати про будущее покоління, як воно виросте після цього, як і по українській Верховної Ради і так далі. Ні за що. Чому? Тому що це нас розсварить остаточно з друзями зовні і з тими, хто є у нас ще в країні, хтось якось підтримує. Ну ми всі за незалежну за благополучну Україну, але ж це. Ні, может оно колись будет треба, але не зараз, это еще зарано. Мне кажется, да. А почему ты так <свист> <свист> Развиваться нужно, стремиться к чему-то. Но НАТО, там, мне кажется, больше достигла, чем Россия. Мне кажется, может обойтись и без НАТО. Почему? А? Почему? Ну как почему? Надо самим все, чтобы у нас все было свое. Обязательно. Почему? Потому что нам добра от России не было и не будет. Так что обязательно. Другой защиты у нас нет. Ни не на кого надеяться. Свою армию, конечно, нужно создавать. И создавать крепкую, боездатную, такую, как сейчас более-менее воюют уже люди. Не так, как тогда было, одни генералы. Фонд демократические инициативы имени Илька Кучерева совместно с социологической службой центра Разумкова с 22 по 27 ноября провели славянский Краматорский опрос респондента в возрасте от 18 лет и старше. Выяснилось, что в славянский Краматорский не так и много людей боятся вступления Украины в НАТО. 7,5% славянские и 8% в Краматорске соответственно. Больше всего люди там боятся возобновления боевых действий и невыплаты зарплат и пенсий. На вопрос, кто, на ваш взгляд, виноват в том, что сейчас происходит на Донбассе, только 2,8% жителей Краматорска назвали НАТО, и 9% жителей Славянска. А среди необходимых для достижения мира действий, согласно опроса, всего 11% жителей Славянска назвали отказ Украины от перспективы членства в НАТО. В пояснительной записке к закону об основах внутренней и внешней политики, который, собственно, и отменил внеблоковый статус Украины, говорилось, что этот самый внеблоковый статус якобы оказался неэффективным в контексте обеспечения безопасности государства от внешней агрессии и давления. По мнению администрации президента, длительное пребывание Украины в серой буферной зоне между мощными системами коллективной обороны является дополнительным вызовом для современной Украины. Очевидно, что действующая власть Украины выбрала вектор на интеграцию страны в НАТО, что значительно облегчит сотрудничество Украины и США, но вызовет бурное возмущение Москвы. Прошло 23 года с момента падения железного занавеса и прекращения холодной войны между США и СССР. А пропагандистский стереотип о плохом НАТО до сих пор живет. Все еще определенные категории граждан вспоминают о натовском сапоге, а российская телепропаганда, обеспечивающая нужные сообщения для жителей оккупированной территории Донецка, продолжает распространять мифы и небылицы о Североатлантическом альянсе. Например, что украинских солдат теперь будут отправлять в Ирак в рамках НАТО и прочее аналогичное. Украинская власть во время обострения отношений с Россией решила активизировать курс на сотрудничество с Альянсом. С одной стороны, это логично. В условиях вооруженного конфликта, который, по мнению большинства наблюдателей, развязан не без участия России. Но с другой стороны, не вызовет ли это еще большее раздражение Москвы и не приведет ли к активизации боевых столкновений на Востоке, где снова будут страдать мирные граждане Украины. Будем наблюдать и за этим процессом. Каждый вторник и четверг в эфире телеканала «Донбасс» выходит программа «Донбасс Реали» и круглосуточно на сайте «Радио Свобода». С вами был Алексей Мацука. До свидания.